Там вот это большое облако, посмотрите, там это большое облако не двигается, а остальные двигаются, вы заметите. Ребят, там все одно облако на заднем плане будто, но не двигается. Причем вот это серое облако, оно двигается, видите? Оно двигается по сравнению вон с тем облаком. Вот это серое. И другие облака двигаются. А вон то белое, по-моему, вообще не двигается. Вот, посмотрите, вот так попробую снять, вот видите? Ну, то облако двигается, а это нет. Что за аномалия, господи! О, у меня просто мозг вышибается. Что это за аномалия? Я не знаю, что сказать. Короче, на даче и так немножечко необычно все происходит. Всякие клещи и так далее на туалетах некоторые сидят. Ну, один клещ. А тут прям облака не двигаются. Вообще не объясню. Я не знаю, что сказать. Да.